Короче, ребята, всем привет, короче, вот, я вот поэтому, наверное, будут долго ролики, возможно, в октябре сниму несколько роликов. Ну, я просто немножко побуду, потому что у нас не велосипед на положении, у меня возле какое. Ну, присаживайтесь, поехали. Я буду это я вывезу телефон, конечно, нормально. Блин, трясет. У меня телефон я просил букву, скиф, ладно, всем пока. Покатались, ну, сейчас доеду, вон тут не хочу. Сколько еще до дома ехать? Всем пока, всем удачи. И мы сняли это видос. Это вон, куда мне ехать еще. Всем удачи, всем пока.